Добрый день. Мы начинаем нашу пресс-конференцию. Поговорим о том, что на Днепропетровщине состоится 11-й международный фестиваль студенческих франкоязычных театров. В пресс-конференции принимают участие директор Департамента образования и науки облгосадминистрации Александр Демчик, директор Днепропетровского Альянс Францез Арильен Мас, актриса театральной группы «Флэш» Приднепровская государственная академия строительства и архитектуры Елена Федан и Елена Полькевич, руководитель театральной труппы Днепропетровского национального университета имени Олеся Гончара «Феерия». Арильен, пожалуйста, вам первое слово. Merci à Dniepropost de nous accueillir aujourd'hui. Спасибо Днепропосту, что нас сегодня принимают в студии. Donc aujourd'hui, je vais vous parler du 11e festival de théâtre francophone de Dnipropetrovsk. Сегодня речь пойдет о 11-м фестивале франкоязычных театров в Днепропетровске, qui se tiendra du 20 au 21 mars 2015 au Palais des étudiants à Dnipropetrovsk. Donc. который будет проходить 20 марта и 21 в Дворце студентов Днепропетровского национального университета. Donc le festival de théâtre francophone fête sa 11e édition cette année. Il a été créé en 2005 sous l'impulsion de l'Alliance française et de l'ambassade de France en Ukraine. В этом году это 11-й выпуск фестиваля франкоязычных театров. Он был создан в 2005 году при инициативе Альянс Францез и посольства Франции в Украине. Et de l'Académie de génie civil et d'architecture de Dnipro. И также Государственной академии строительства и архитектуры. C'est un festival qui, comme son titre l'indique, s'inscrit dans le cadre de la francophonie. La francophonie, c'est un festival qui a lieu au mois de mars dans plus d'un tiers des pays au monde, et donc qui se fête aussi chez nous à Dnipropetrovsk, avec cette manifestation principale qui est le festival de théâtre francophone. Этот фестиваль проходит в рамках недели франкофонии, которая отмечается по всему миру и также в Днепропетровске. D'accord. En 11 éditions, il a accueilli environ 1000 acteurs qui ont reçu de nombreuses récompenses, et je reviendrai là-dessus un petit peu plus tard. Des acteurs à la fois d'Ukraine, bien évidemment, et de France, puisque les troupes ukrainiennes convergent ici. За 11 лет фестиваль принял более 1000 франкоязычных актеров, которые приезжают из разных городов Украины и также из других стран. Mais aussi des acteurs, des artistes venus du Canada, de Moldavie ou de Roumanie encore. Например, из таких стран, как Канада, Румыния, Молдавия. Pour vous expliquer brièvement en quoi cela consiste, le FITEF, je vais vous détailler en plusieurs points comment il s'articule. Чтобы немножечко так вкратце объяснить вам вообще, что такое фестиваль франкоязычных театров. Donc en 2015, il s'étalera sur 2 jours. В 2015 году фестиваль будет проходить в течение 2 дней. Et il commencera par un atelier théâtral, excusez-moi, où les participants pourront justement être conduits par un professionnel qui s'appelle Robert Bouvier et qui est en l'occurrence la personne qui viendra jouer le spectacle suisse pour l'ouverture de notre festival. Фестиваль начнется для участников ателье. Значит, участники труп смогут принять участие в ателье, которое будет проводить актер швейцарской труппы Робер Бувье. И также он нам представит в день открытия фестиваля свой спектакль. Robert Bouvier est une pointure du théâtre dans son pays, en Suisse, où il est non seulement acteur, metteur en scène, mais aussi directeur d'une troupe qui s'appelle la Troupe du Passage, et notamment d'un théâtre qui s'appelle le Théâtre de Neuchâtel. Робер Бувье является в Швейцарии актером, также режиссером-постановщиком. У него есть труппа, которая называется «Пассаж», и он работает в театре. Le Théâtre du Passage, Театр à Neuchâtel. Neuchâtel, «Пассаж». Donc c'est du théâtre contemporain, bien évidemment. Это, конечно же, современный театр. Et on va vous passer une petite vidéo И bientôt. немножечко попозже мы вам покажем отрывок видео этого спектакля. Au total, ce sont 5 troupes ukrainiennes qui viennent participer et qui convergent depuis tout le pays jusqu'à Dnipropetrovsk, plus un spectacle suisse donc en ouverture. В целом будет представлено 6 спектаклей, 5 спектаклей украинских труп, которые приедут из разных городов Украины, и также 1 спектакль швейцарской труппы. Au total, environ sont attendues 700 personnes sur 2 jours. В течение 2 дней мы ожидаем около 700 зрителей.
Une communication importante a été développée, City Light, affiches, communication réalisée aussi sur les réseaux sociaux. Что касается распространения информации, мы провели такую достаточно крупную работу, City Light по городу, также мы анонсы в соцсетях вывешивали. Sont invités aussi bien évidemment à la cérémonie tous nos partenaires, puisque c'est une manifestation donc, qui est née à Dnipropetrovsk et qui est financée à Dnipropetrovsk localement. Конечно, на церемонию открытия этого фестиваля мы пригласили всех наших партнеров, потому что без поддержки которых бы этот фестиваль не имел бы места. Pour un ordre d'idée, le budget de cette manifestation est d'environ 100 000 гривен. Ну, чтобы вы имели представление, бюджет этого фестиваля составляет 100 тысяч гривен. Au nom des sponsors, donc des entreprises privées, Maïsadour, le SAF, Ukraine et Nadejda. Конечно же, этот фестиваль состоится при поддержке наших местных партнеров, таких фирм как Лесафр, Надежда, Майсадур. Mais aussi des partenaires publics comme l'administration régionale, représentée ici par Alexandre Демчик. Также нас поддерживает администрация в лице Александра Демчика. Et la ville de Dnipropetrovsk. И администрация города Днепропетровска. Et peut-être je peux laisser un mot à Alexandre. Возможно, я передам слово Александру Демчику. Спасибо. Я хотел бы сказать несколько слов. Хочу сказать, что действительно Департамент образования и науки и облгосадминистрация действительно является надежным партнером Альянс Францез, надежным партнером посольства Франции в Украине по проведению студенческого фестиваля франкофонных театров. И мы действительно оказываем поддержку уже практически 10 лет. Скажу, что сегодня актуальность этой поддержки чрезвычайно высока. Вы знаете, Уинстона Черчилля во время Второй мировой войны попросили урезать бюджет образования и культуры, на что он ответил: ну тогда за что мы воюем? Действительно, сегодня Украина оказалась в таком сложном положении. Днепропетровская область является такой вот зоной стабильности, и мы хотели бы, чтобы культурные мероприятия такого высокого качества, в которые вовлечены студенты, в которые вовлечена молодежь, нашли свою поддержку. И мы, как облгосадминистрация, делаем все возможное, что от нас зависит, и в это непростое время выделяем также средства на поддержание таких вот высококачественных мероприятий. Хочу сказать, что в фестивале принимают участие наши университеты, думаю, сейчас об этом скажут более подробно, и Днепропетровская область является, так сказать, она находится на высоком уровне образования. По французскому направлению, например, 126-я школа у нас 5-я в стране по рейтингу ЗНО. Очень есть хорошее сотрудничество между аграрным университетом и французскими вузами, между строительной, конечно же, академией Приднепровская и Днепропетровским национальным университетом. И слава Богу, что это сотрудничество еще вузами осуществляется не только в научной сфере, но еще и, конечно же, в сфере культуры. Это очень приятно. Спасибо. Спасибо. Елена, вы руководитель театральной труппы. Расскажите, пожалуйста, что вы будете представлять на фестивале и как проходит подготовка? Да, спасибо большое. Действительно, я руковожу театральной труппой «Феерия», которая представляет Днепропетровский национальный университет имени Олеся Гончара. И я буквально пару слов скажу о нашей труппе. То есть труппа именно «Феерия» существует в течение 8 лет. Вот. Как бы до этого у нас была тоже труппа при университете, мы участвовали в Киевском фестивале, тоже франкоязычных театров, который назывался ФИТЕФ. Вот «Феерия», которой я имею честь руководить, она существует в течение 8 лет. Начали мы в 2007 году, в сентябре, и первый фестиваль наш был в 2008 году. И вот каждый год мы постоянно участвуем в этом фестивале, и мы очень дорожим этим фестивалем, очень нам нравится участвовать, потому что это потрясающая возможность для наших студентов
студентов проявить свои таланты, подтянуть себя во французском языке, блеснуть лишний раз. Вот, и поэтому как бы увидеть много спектаклей сразу же, да, на французском языке, очень много интересных встреч всегда проходит, и театральные ателье, там проводят интересные актеры, режиссеры, это всегда потрясающе интересно и очень оживляет интересы к изучению французского языка в том числе. Вот. Что касается сегодняшнего фестиваля, который проходит в этом году, наш спектакль называется «Отель двух миров». По-французски это называется «Hôtel des deux mondes». Автор – это современный французский драматург Эрик Эммануэль Шмидт. Он здравствует еще, слава богу, приезжал в прошлом году в Украину, даже в рамках франкофонии. Очень интересный драматург, пьеса потрясающая. Нам она нравится очень, по крайней мере. И она к тому же переведена на русский язык, поэтому, если возникнет желание, очень всех настоятельно призываю прочесть. Потому что пьеса, она такая философская, очень много там философии, есть и юмор, и очень много душевных моментов. И как бы вот у нас мы так считаем себя театром гуманистическим, поэтому мы всегда пытаемся какие-то светлые идеалы, так сказать, в наших спектаклях проповедовать. И здесь тоже есть эта мысль, безусловно, о том, как человек, который попадает в такую странную ситуацию между жизнью и смертью, нечто вроде чистилища, этот отель двух миров, вот как вот он переживает какие преобразования, там есть разные персонажи, они друг с другом взаимодействуют, и он, так сказать, и влюбляется, там все есть, в общем, это замечательный спектакль, не буду рассказывать все, лучше приходите посмотреть. Oui, je peux ajouter peut-être quelque chose sur la participation des universités, notamment celle qui a eu l'initiative d'organiser le festival de théâtre francophone avec nous dès le départ. Я бы хотел дополнить об участии вузов в нашем фестивале, особенно сказать слово об инициативе строительной академии, Qui donc nous aide chaque année à loger gratuitement les participants. Каждый год строительная академия нам помогает поселить участников труппы из других городов в своем общежитии. В этом году это не исключение. Et aussi, je voudrais mettre un point, poser un point important sur comment s'articule cette année le festival, puisqu'il a eu un changement assez important. Мне бы хотелось еще сказать, что в этом году произошли некие изменения в организации фестиваля. Auparavant, il était ouvert qu'aux seuls étudiants, ce qui est toujours le cas bien évidemment, puisqu'une grande partie des participants sont des étudiants. Ранее этот фестиваль был открыт только для студентов. Конечно, в этом году большая часть участников является студентами. Mais aussi, on a souhaité l'ouvrir à tous les amoureux de la langue française et tous les amoureux du théâtre. Donc, des personnes de tout âge pourront venir y participer. Но в этом году мы сняли ограничения в возрасте, и теперь все любители французского языка и театрального искусства могут принять участие в этом фестивале. Enfin, je voudrais dire un mot sur les 3 membres du jury. Также мне хотелось бы сказать несколько слов о жюри. Le président du jury sera donc Robert Bouvier, ce comédien émérite suisse, qui sera aussi notre chef du masterclass, notre masterclass. Президентом жюри в этом году является Робер Бувье, который актер, режиссер и постановщик из Швейцарии. Также он будет проводить театральное ателье для участников фестиваля. Marie-Annick Duhart, qui est la coordinatrice des alliances françaises en Ukraine. Маrie-Annick Duhart, координатор деятельности Альянс Францез в Украине. Et qui représentera l'ambassade de France. И которая будет представлять посольство Франции в Украине. Et notamment qui remettra deux des 3 prix pour le meilleur acteur et la meilleure actrice, puisque le meilleur acteur et la meilleure actrice se verront la surprise, le cadeau de pouvoir partir en France lors d'un festival réputé mondialement, qui est le Festival d'Avignon. И по окончанию фестиваля Маrie-Annick Duhart вручит 2 приза лучшему актеру и лучшей актрисе. И это будут поездки во Францию на фестиваль, знаменитый фестиваль театров, который будет проходить в городе Авиньон. Et enfin Catherine Laverdand, qui est metteur en scène de théâtre en associatif et professeur de français. И третий участник жюри – это Катрин Лавердан. Она преподаватель французского языка и также режиссер-постановщик.
девушек. Voilà, puis je voudrais dire juste un mot de droit sur l'Alliance française de Dnipropetrovsk, qui est l'organisateur principal de tout cela. И, конечно же, мне бы хотелось сказать несколько слов об Днепропетровском Альянс Францез, который является организатором фестиваля. Et qui est donc très active dans le monde de la culture depuis plus d'une vingtaine d'années maintenant à Dnipropetrovsk. C'est la plus ancienne alliance française du pays. Альянс Францез города Днепропетровска – это самый, если так можно сказать, старый Альянс Францез в Украине и является очень активным участником в культурной жизни уже более 20 лет. Et le fait que l'on soit justement une grosse alliance française dans le pays, on est une des deux premières. И нужно учитывать то, что Альянс Францез – это один из самых больших Альянс Францез в Украине. Tient au fait que nous pouvons compter justement sur un réseau de partenaires institutionnels et privés très important et de qualité, comme justement l'administration régionale. Поэтому, к счастью, у нас есть возможность получить поддержку партнеров и также администрации города и облдержадминистрации. Voilà, c'est à peu près tout ce que je voulais dire. Je voudrais juste mettre la vidéo, mais peut-être que je vais laisser parler la demoiselle. Это, в принципе, все, что я хотела сказать. Мне бы еще хотелось показать небольшой отрывок спектакля, но, наверное, нужно дать слово сначала Елене. Алена, пожалуйста, расскажите, что ваша труппа представит на фестивале? В этом году наша труппа представит пьесу Жана Ануя, которая называется «Оркестр». Но, естественно, речь пойдет не о самом оркестре, это как бы предлагаемые обстоятельства, а театр человеческих недостатков. Вот как они живут и не замечают на самом деле, каковы они есть, и только до одного персонажа в конце он додумывается, что что-то идет не так, и нужно что-то менять. И решает закончить жизнь самоубийством. И это меняет дальнейшее поведение всех персонажей. Ну, вместе с этим, хотя я так трагично это все рассказала, на самом деле это тоже будет и с юмором, и поскольку это оркестр, это будет музыкально, и даже с небольшими подтанцовками, поэтому пьеса обещает быть интересной, веселой, захватывающей, музыкальной. Мне лично очень нравится. Я сама жду фестиваля. Спасибо. Давайте теперь посмотрим видеоролик. Je vais vous proposer plusieurs extraits puisque c'est toute la vidéo de son spectacle. Я вам предложу посмотреть несколько отрывков. Théâtre contemporain donc. Это современный театр. S'il était plus courageux, plus franc, plus juste et pas aussi d'amour pour toi, ma petite, je te dirais qu'il va mourir, ton poisson, qu'il aurait déjà dû mourir depuis longtemps. C'est déjà quelqu'un, tu sais, de voir survécu. C'est un spectacle, si je peux me permettre de dire quelques mots. Quelqu'un dans le monde des poissons aquariums. Это спектакль. C'est un spectacle donc, s'appelle Le Poisson Combattant. Этот спектакль называется «Бойцовская рыбка». Et en fait, ce poisson combattant cristallise un peu tous les malheurs qui arrivent au sein d'une famille qui se sépare. И эта бойцовская рыбка показывает, символизирует несчастье, которые переживает семья. Puisque donc il y a une forme de divorce entre un couple et la femme part avec l'enfant et l'enfant a donc ce poisson. Речь идет о разводе, и как бы женщина уходит с ребенком, а у ребенка есть вот это именно бойцовская рыбка. Et ce poisson, le jour où le couple se sépare, décide de sauter et de faire un harakiri, c'est-à-dire de sauter de son bocal et de mourir. И именно в тот день, когда семья расстается, эта рыбка как бы вот принимает такое решение выпрыгнуть из аквариума, и она, к сожалению, умирает. Et tout le spectacle va s'articuler autour de comment et où on enterre ce pauvre petit poisson. И на протяжении всего спектакля речь идет о том, вот актер ищет место, ищет способ именно как бы похоронить эту рыбку. Donc c'est beaucoup d'humour, mais aussi beaucoup d'émotions dans ce spectacle. Спектакль насыщен юмором, эмоциями. Et alors il faut dire que la mise en scène ne sera pas tout à fait la même pour des raisons techniques que l'on ne pouvait pas malheureusement fournir à l'acteur.
mais ce serait dans l'esprit de toute manière. К сожалению, я бы хотела сказать, что постановка именно вот по техническим мотивам не будет такая, как вы видите сейчас на экране, потому что, к сожалению, Дворец студентов не может предоставить все техническое оснащение, но мы постараемся как бы сделать все возможное, чтобы это было так, как на экране. Voilà. Спасибо вам. Будут ли вопросы или уточнения? Что это за кадры, вот, которые идут на фото у вас? Откуда они взяты или это были какие-то постановок других? Alors c'est une mise en scène de Fabrice Melchior, qui est un metteur en scène et un auteur très connu, qui a, avec un vidéaste, décidé de couvrir cette scène, de la décorer par des images. Donc il y a plusieurs rétroprojecteurs qui diffusent des images tout au long du spectacle. Cela fait partie des petits détails techniques que nous ne pouvions pas assurer, donc il n'y aura pas le spectacle d'image. Le spectacle se jouera plus sur la lumière ici. Это постановка знаменитого актера и режиссера Фабриса Мелькью, над которой, ну вот вы можете увидеть технически, это много проекторов, да, и они работали также с видео, снимали, но, к сожалению, в Дворце студентов мы не сможем это реализовать, и мы вышли с положения, будем играть на свет. Будет различный как бы свет и постараемся сделать такую похожую постановку. Et il faut préciser que Fabrice Melchior est un auteur reconnu non seulement en Suisse, en France aussi et dans le monde francophone, puisque certains de ses textes ont été joués à la Comédie Française, qui est une des plus grandes institutions de théâtre dans le monde, si je puis dire, et qui est la plus haute autorité en France aussi. Также нужно заметить, что тексты Фабриса Мелькью были сыграны в французской комедии, которая известна не только в Швейцарии, не только во Франции, но по всему миру. И это достаточно хорошо известный актер и постановщик. Очень. La Comédie Française, c'est une des institutions la plus connue en France. Еще вопросы, уточнения? Тогда мы завершаем нашу пресс-конференцию. Спасибо всем за внимание. Спасибо. Спасибо.